застряла в руках чашечка с кофе. Хоть кто-то открыл бутылочку чего-то горячительного. Я сам не знаю, это Comedy Club на ТНТ. Здравствуйте. А сейчас мы узнаем, кто у нас сегодня в гостях, кто будет веселиться с нами и разделять позитив вместе с Павлом Волей. Паша, твой выход, Ребята, пожалуйста. здрасте, всем добрый вечер! Опа, привет, Извечный оппонент. Привет. У нас в гостях Анна Седокова. Анна стала ведущей битвы экстрасенсов в Казахстане. На самом деле, передача «Правда».